Готов? Нет? Скорее тогда. Торопись, да? До война красиво был. Море был. 5 лет мне был. Мама молодой был. Живой был. Теперь пустыня. Звери в уроды превращал. Люди в звери превращал. Народ Гюль в звери превращал. Не сам по себе. Нефтяной собака превращал. Море уходил. Нефть оставался. Старик умирал. Собак нефтяной слушал. Собака говорил, он бог огня теперь. Молодой поверил. 5 лет война кончался. Мама умирал. Гюль один оставался. Один я сюда ходил. Один знаю, как дверь открывать. Вниз не ходил, вниз пауки. Видишь, проход здесь. Туда лез, потом я. Электричество жёг. Давно нет. Включить надо, ворота открывать надо. Электричества нет. Дверь закрыть будет. Хорошо. Вниз теперь иди, потом налево. Там проход есть, узко. Я здесь остался. За электричеством следить, чтобы не выключал. Если мамин вещи увидишь, принеси. Большое спасибо говорить буду, сколько жив буду.
Артем, проверка связи. Это я, Надежда. Надеюсь, ты меня слышишь? Я на объекте. Юль меня чуть не подстрелила. Думала, враги. Внимание! Аварийная остановка системы вентиляции. Всем приготовить средства защиты и оставаться на местах. Ждать дальнейших указаний. Степаныч, херовые дела. Через те трещины, что на нижнем уровне получились. Как крайний раз тряхануло, газ просачивается. Токсичный, чтоб ты понимал. Вентиляция его пока вытягивает, справляется. Но что если снова свет отрубится? Или тряхнет еще разок, и трещины пошире откроются? Я Викторовичу доложил, но он в своем репертуаре. Сидит у себя в командирском кабинете, бухает и толдычит одно и то же. Не разводить панику, придерживаться директивы 01. Уже не знаю, что тут делать. Артем, я попробую открыть нижние уровни. Так, где-то здесь же было. Вот оно. Открываю! Система вентиляции работает в штатном режиме. Всем действовать согласно инструкции. Артем, мяч рвется, ты слишком глубоко. Но есть одна идея. Ну как, Артем? Так, по крайней мере, тебе будет слышно. По схеме, двери архива открываются вручную только изнутри. Но туда можно попасть через вентиляцию из смежного помещения. Поищи вход там. Перебрались на старый маяк. О том, чтобы дальше жить с Юль в этой норе, не может быть и речи. Каждый день открываются новые газовые гейзеры. Скоро весь бункер завалится. Надеяться не на что. Никто уже не знает, зачем мы здесь. Работать невозможно. Спускаюсь вниз только за жалкими крохами, которые теперь называются пайком. Хочется верить, что наверху безопаснее, но это тоже самообман. Люди голодают. Каждый день новости о новых, все более жестоких нападениях и убийствах. Все мысли о Юле.
доченька, неужели этот кошмар и есть мир, в котором тебе теперь жить? Скоро запустим аварийную систему. Все должно быть. Если уже нашел карты, жди. Когда у нас наконец есть снимки всех крупнейших агломераций страны, очевидно, что надежда на то, что какой-то из крупных городов избежал удара, будет беспочвенной. Особенно досталось Москве. По новым данным, жить там теперь попросту невозможно. Хуже разве что Новосибирск, где... Мам, смотри, я нарисовала! Кто это пришел? Это я нарисовала, вот! Какая ты молодец. Старший научный сотрудник Хакимова. Тут серьезное совещание. Заберите ребенка. Пойдем, Гюль. Нельзя сюда, пойдем. Там все покажешь. Пока мы ждем, прошу обратить внимание на территорию противника. Здесь и вот здесь. Мы явно видим электрическое освещение. Если бы не директива 01, если бы была хоть какая-то связь, нам следовало бы немедленно передать эти координаты для нанесения контрольного удара. Лифт не идет. Мощности хватает только на освещение. Придется вырубить свет, а то ты там так и застрянешь. Приготовься, выключаю.
Врубай свет! Лифт уже не нужен! Они не бросятся! Бегом! Марш! Карты у нас. Так что осталось отвезти их полковнику на базу. Кстати, тачку эту я пригнал. Она тут, на причале. Как этот лифт вообще работает? Весь бункер ведь в трещинах. Мама говорила, его много чинил. И остальное тоже. Ты прокмет. Спасибо тебе, Артем. Это тебе. Когда я маленький был, отец дарил. Дамир говорил, с вами девочка едет. Отдай ей. Пусть удачу ей принес. Вы очень везучий. Мунай Байлер много поход ушел, почти весь. Если Орда был тут, вы бы уже мертвый был. Думаю, это наш шанс что-то изменить. А, Мунай Байлер. Это по-русски получается нефтяники, пожалуй. Меня слушал, как идти рассказываю. Когда вышел, направо езжал. Там дорога в порт когда-то был. Аня должна быть где-то там. Свяжись с ней, наверняка она нашла что-то интересное. Я останусь. Попробую выяснить побольше про этих нефтяников. Как узнаю, что полезное, сразу свяжусь с базой. Гюль, скажи, как получилось, что здесь заправляет этот барон? Мой народ сам выбирал свою судьбу. Как это сам? Сами в рабство пошли? Сам. Мунай Байлер сказал, работал на меня, я защищать буду. Он согласился. Мунай Байлер сказал, почитал священное пламя. Он тоже согласился? Ну, тогда ведь у них и выбора не было. Сражался, был выбор. Сражался и умирал, но не ставал раб. Не все к этому готовы. Надо был готов. Я всегда готов. Потому и сражаешься одна. Ха! Для оборон меня один хватит. Но убьешь ты его, а дальше? Барон мертвый будет, тогда буду про дальше думать. Тоже верно. Иди, Артем. Удачи пожелать. Беги, пожалуй, Артем. Позже поговорим. Давай, Артем. Хорошей дороги. До свидания, Артем. База, это Анна. Черт, я рядом с портом, слежу за основной дорогой. Активность есть. Пока ничего особенного, но лишний звук бы не помешал. Отправляю свои координаты на разведчик. Всем слушать! Барон говорить будет! Всем слушать! Барон говорит! Так, братва, перетер я по радио с паханом этих гастролеров поезда. И вот даже не знаю, что и сказать. Короче, пахан этот настоящий полковник. Ага. И прикатил он сюда не просто так, а по важному заданию Верховного командования. Что за задание, правда, не колется. С фондом секретное оно.
мужики, если думаете, что это все, то хрен там плавал. Знаете, откуда это полковник пожаловал? Прямиком из Москвы. Давно так держал, да. Так это еще не все. Этот клоун хочет воды, топлива и проезда по нашей территории. Всего ничего, правда? А взамен Верховное командование нас щедро потом отблагодарит. Ребятки, я такой херни в жизни не слышал. Не знаю, что за полковник и кто ему сказал, что у нас тут лохи пальцем деланные живут. Но такие шуточки ему даром не пройдут. Пока что вот как будет. Кто живого гастролера мне притащит, озолочу. Интересно мне на гостя из самой Москвы взглянуть. Пойдем, покажу кое-что интересное. Меня эта пыль доконает. Смотри, как я тут устроилась. В Москве было похоже. Правда, жарище тут, духота. Чувствую, скоро свалюсь, как Степа. В общем, что я тут разведала? Видишь кран на краю пирса? В кабине кто-то есть. Толком не разглядеть, но мне кажется, он меня заметил, как только я пришла сюда. Для наблюдения за базой точка отличная, так что проверить нужно. Теперь посмотри на тот разбитый корабль. Самый большой, у самого обреза воды. Видишь? Так вот, он не разбит, а разобран. Туда несколько раз подъезжали грузовики с клетками. Похоже, эти бандиты держат там местных. За портом какое-то здание. Думаю, это диспетчерская аэродрома, но не уверена. В любом случае, техники там должно быть много. Может найтись что-нибудь интересное. Вижу, ты нашел карты. Молодцы вы с Дамиром. Я буду дальше следить за вышками, а ты решай, что делать дальше. Осторожней там. Этот снайпер, похоже, неплох. Вижу гада. Сейчас я его. Ох, идиот. Ну ничего. Зараза. Вот глаза заливает. Не могу попасть. Обходите! Обходите, козлину! Ганнер, петушара! Гранатами! Внизу! Внизу, братва! На, сука, получи! Да бля, валите эту суку!
Вижу гада. Сейчас я его. Черт! Затворка, если забыли. Валите его! На открытое место гоните, падлы! Стараюсь. Вот глаза заливает. Не могу попасть. Обходите! Обходите козлину! Ты, сука, с собачками спрятал. Гранатами его, падлу! Гранатами! Граната, бля! Ну чё вы, бля, возите, суки? Всего один чертила не Ну, под... Порвите его нахер! Вижу, братва! Забором, сучара! Сейчас перезаряжайся! Ну ничего. На, получай! На, гад! На, получай! Ах ты, сучара! Ну, чертила, сейчас я тебя! Ха! Готов. Хорошо, пошел. Ладно, Артем. Обыщи его наблюдательный пункт. Наверняка там есть что-то интересное. А я сменю позицию. До встречи на базе. Гастролеры заняли станцию. Выставили посты. Их человек 10, но организованы хорошо. Наблюдаю. Один гастролер на машине катается. Я присмотрелся, а это Саулова бухгалка. Старшего с поста руина. Попробовал вызвать. Не отвечает. Херовые дела. Их снайпер на нашей старой корабельной точке на эстакаде засел, где в прошлом месяце лохматые беглые 2 дня от нас сныкались. Держи дорогу, меня пока не заметил. На маяке палят, как в последний день. Опять же лаву эту ловят, небось. Так бы поймали уже. Сколько можно. Этот черт на Сауловой точили к снайперу на эстакаде приехал. Труд о чем-то, походу. Шайтан, засекли. Один сюда идет. Сейчас его сниму и меняю позицию.
Ну, пошла, получай! На, сука! На тебе, сука, бля! Всем слушать! Барон говорить будет! Всем и по времени, и по всему, это контролер из паровоза. Прям пробег! А то, что у пацанов на посту была. Короче, барон по всему полный, поэтому клювами никому не щелкать. Все, мля, хватит с меня! Барон сказал. Ща вы шмару понесись. Койку. Херня, на нас не колынется? Да не, мля, не должна. Ну если никакая, сука, грабли совать куда не надо не будет, на. Да. Ну тогда лезь сюда, мля, закончил он. Еле шевелится дохлятина. Все, мля, закончили тут. Закрывайте. Закрывай давай! Воды, закрываю. Ты чё, на парад, бля, собрался? Чё за парад на? Горелый команду на полный стрём дал! Там залетные на какие-то на поезде типа или чё? А, ясно. Ты хоть скажи чисто, где такой жир надыбать успел? Это разве жирно?
Вот на вышке там пацаны в шоколаде, реально. Мне бы, мля, туда. Ходил бы как бугор чисто. На вышку. Ну ты дал, юморист, бля. или чё вообще? Ладно, бля. Сейчас Пока будет. ты тут Вот ржёшь, все, господин. я двину, лохматых шугану. Я, бля, уже как вообще полосу сутки вкурил. расслабили, Давай, бля. шевелись, Работать ни хера не хотят. Да, сейчас будет. Давай, бля. Противник! Чьи ты, бля, за колонной там? Ну, шевелилась сейчас. Чего, бля? Вон он, сука! Наверняка! Вижу папу! Артем, сюда! Давай быстрее, проходи! Артем, у меня Дамир на связи. Садись, я быстро. Ох, и ведет! И песок везде, чтоб ему! Ты напасть какая! Хорошо, конец связи. Нашел? Молодчина, Артем. Хорошие новости. Артем добыл карты. Молоток, Артем! Ой, как же здорово. Сергей, приступай. Я тоже подключусь. Данных Вот, много. выпей Чем его. скорее разберемся, тем лучше. Карты у нас. Теперь надо думать, как убраться отсюда. А с этим серьезная проблема. Нужна вода и для Авроры, и людям, сам видишь. Степан, Князь и Алеша уже выбыли из строя. Сильное обезвоживание. Еще нужно топливо. Все это есть у местных головорезов. Я связался с их главарем, так называемым бароном, но его условия неприемлемы. Гюля рассказала, где источник, но он, естественно, охраняется нефтяниками. Дамир провел разведку. Шанс проникнуть туда скрытно есть. В общем, Артем, как будешь готов, выдвигайся навстречу с Дамиром. Ваша задача – любой ценой доставить воду на Аврору. Удачи, Артем. Мы все рассчитываем на тебя. Крест, как там погодка? Буря, кажись, вышла вся. Я на пост. Отлично. Артем, пока тебя не было, я доделал для Тихаря еще одну штуку.
Можешь установить. Верстак тебя ждет. Что у тебя? Ну что я могу сказать? Не зря мы сюда ехали. Уже разобрался? Кажется, да. Уровень заражения показан цветом. Ха, они и динамику изменения фона сделали. А когда? Давненько. Будем надеяться, На что за Весте это время особо не ситуация не церемоньтесь, ухудшилась. положение критическое. Еще пара дней, и мы не то что от нефтяников, от своры собак бродячих не отобьемся. Дедушка Ермак, а у вас воды совсем больше нет? А где же ей взяться, дочка? Ну, в неприкосновенном запасе. Ха-ха. Нет, у меня и фляги-то нет. Раньше не нужно было. Подожди чуть-чуть. В обед всем немного дадут попить. Эх, Дядя Артем, это мне? Ух ты, спасибо! Смотрите, дедушка Ермак, у меня теперь фляга есть. Ну, теперь попросим, чтобы в нее воды налили. Будет твой неприкосновенный запас. Вау, спасибо! Мам, мне дядя Артем флягу подарил. Средняя Азия, Западная Сибирь, Урал, европейская часть страны. Артем, спасибо, что зашел ребят проведать. Я тут сижу с ними, а сердце кровью обливается. Степа вообще жару плохо переносит, а без воды, да на самом солнце. И ни слова не сказал, ведь пока не упал. Леша с князем тоже свалились. Им ведь просто вода нужна, а я ничего сделать не могу. Понятно, без воды всем не сладко. Но жалко их так. Ты уж постарайся придумать что-то, а? Спасибо, Артем. Ну как, патрончики опробовал? Должны работать отлично, все-таки нефть вокруг. Священному пламени наверняка понравится. Что-то неважно я себя чувствую. Как-то... А я ведь еще в порядке. Сравнительно. Думаю, дня 2-3 мы еще протянем так. А дальше... Вода нужна, в общем. Позарез. Такие дела. Привет, Артем. Про воду ничего не слышно. Странно. Я тут, как видишь, конденсат собирать пытался. Но охлаждать установку нечем. За сутки и литра не вышло. Хорошо бы дождь пошел. Да только откуда здесь дожди? Тут одно из двух. Или Восток в зону ответственности центра не входил. Шо, Артем, неважно у нас положение, а? Скажи. Придачу у нас тут и гости были. Но мы их по первому чину приняли, дело ясно. Они как набежали. Степан как раз со своими срубкой на посту стоял, ну и покрошил всех. Мы выскочили, а тут уже одни клочки по закоулочкам. И Степан лежит. Я думал, загрызли гады, а нет, целый. Но жар у него и бредит. Тепловой удар, вот. Ну, снесли его на станцию, лежит пластом. Остальные хлопцы тоже еле ходят, так что если нефтяники местные серьезно навалятся, можем и не сдюжить. А навалиться-то они как раз могут, потому что, сдается мне, Гюль в темную нас разыграть хочет. Столкнуть нас с ними лбами, как тех баранов. Это ей был бы куда как на руку.
Да толку с того, если мы все тут без воды ослабнем, и они нас тепленькими возьмут. Вот. Полковник воду одним больным да часовым выдавать наказал, а сам-то не пьет совсем. Сидит теперь, как тот сыч, и не вытащишь его. Говорит, больно плохо. А через то боевому духу большой вред может быть. А какой там вред, когда и так уже и некуда, без воды-то? Ермак она, аж вот с воздуха ее добывать задумал. А какая там вода? И самое пекло же. Ты. Вот такие дела. Без воды до горючки, сам, понимаешь, нам край. И надо нам их до черта и поболее. Ведь Аврора одной воды за час-то он и 2 на пар переводит. Да горючки надо им тоже, он будь здоров. Так что мы тут как есть на мели. Надо с нее сыматься, двигать отсюда, а то грабанемся все. Такие, братка, пироги с котятами.